Добрый день, у нас дождь, но я под крышей. Крыша такая добротная, широкий балкон, можно здесь сидеть, даже лежать, если надо, поставить какой-нибудь топчанчик. И дышать озоном, смотреть на дождик и слышать, как он стучит по крыше. Да, слушать шум листвы заодно. Да, смотреть на травку, смотреть на озеро. Вот, наблюдать стихийно происходящее вокруг, снаружи и внутри. Так что, когда есть такой добротный балкончик у дома, очень здорово, потому что вы знаете, что погода у нас в средней полосе разные, дождик часто приходит в гости. Ну и вот эта крыша, конечно, способствует тому, что можно гулять под дождем и оставаться сухим. Хотя, я думаю, есть из нас и такие любители, которые под самый дождик. Ну, так, помыться под дождем, под проливным. Тоже здорово. Ну, каждый раз ты не будешь этим заниматься. Это так, раз от разу, тоже стихийно, по желанию, по потребности. А вот чтобы, если вам поработать там за столом, или пообедать под дождем, или просто посидеть там, почитать что-нибудь, посозерцать, пообщаться, тогда балкончик с хорошей крышей способствует таким мероприятиям. Да. Ну ладно, пока всем.